Друзья, я рад приветствовать вас на своем новом видео. И сегодня я покажу вам, пожалуй, один из самых сложных навыков в истории сверхспособностей. Сегодня я заставлю двигаться воду в стакане при помощи телекинеза. И для того, чтобы вы не подумали, что я просто шатаю стол, я поставил два стакана. Один не будет затронут силой телекинеза, а на другой, который находится ближе ко мне, будет сейчас направлена энергия, и вода должна начать шататься. Как вы видите, работают две камеры, одна издалека, другая сблизи, для того, чтобы всем было видно. Итак, внимание! Друзья, только что вы видели телекинез, но многие из вас могут сказать: Эрнст, а во втором стакане не вода. Ну что ж, друзья, сейчас я покажу вам, что во втором стакане точно такая же вода, как и в первом. Благодарю за внимание. С вами был Эрнст.